Огромную лепту в это вложил депутат Верховной Рады Украины Константин Юрьевич Павлов. Практически благодаря ему сейчас, в течение следующей недели мы будем иметь здесь отличное дорожное полотно. Планируется сделать участок длиной 650 метров, насколько я знаю, и ширина дорожного полотна будет 6 метров. Люди говорят, не ожидали, все удивлены. Я очень благодарна всем, что все откликнулись. И главное, чтобы маршрутка нормально разворачивалась, и зимой можно было нормально его почистить.